Всем привет! Вы на канале Gamer45, и мы будем снимать видео про корабли. Вот. Сейчас нам нужно в магазине что-то там. Здесь, вот оно, что-то надо было взять. Акции, что там еще есть? Нету? Понятно. Так, тут, да, все. Можно уже начинать играть. Сейчас самое маленькое просто не. Так, улучшение. Ничего не изменилось. Так. 20 этих. А для них нужны эти. А эти как сделать? А как сделать белые? А ими просто можно закупиться чисто. Все. Все. Надеюсь, и что там мне еще надо было? По-моему, вот эти, да? Ага. Вот такие какие-то серые. Мне уже можно доставлять. Тогда вот старт. Все. Все. Автоматически. Не. А сколько их тут? Реально 20. И что вы из этого всего собрались делать? Какие-то пакетики? Из этого всего пакетики? Я сам не знаю, что это за пакетики. А тут какие-то мешки еще и непонятные. Чтобы не надо было так сильно далеко тащить, я лучше кое-что сделаю. Чисто логика. Так. Все, больше не протащит, да? Нет. Ну и ладно, все с вами понятно. Мне тогда там хотя бы уменьшилось количество мешков этих. Видимо, нет. Я же говорил, что не уменьшилось. Так. Ну этот... Да. А этот... Да. Ты чё, у меня там все скрипит? Я чё, больше никакой груз не смогу подобрать? Ну и все, чё скрипишь-то? Вот так вот все. А он мне еще и скрипежит, блин, этот кран. Непонятный вообще. Он угрожает жизнью. Да что ж такое-то? Вот, все отлично. Идеальный баланс. Ну и, наверное, последний вот так вот посередине. Прям посередине попробую. Ну да. Нет. Тихо. Вот сюда. Тихо.
Надо. Так, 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 так. Понятно, все с вами понятно. Спасибо вам. Так. Теперь старт. Так. Ну ты плыть-то собираешься? Тут волн не будет. Все. Просто поплыть немного. Так, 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 куда? Это да. Все. А, это все, это конец. Ну ладно, хорошо. Тихо. А, ничего. Нет. Да, ничего. Ой, зато ящик дадут 10 золота, немного серебра и опыта. Все, я тут. Все. У меня теперь есть 20 опыта. И можно уже что-то довести, мне кажется. Ну, вот это можно просто бесплатно сделать. Все, задание. Старт. Все, одну штучку просто отнесу и все. Отлично, все. Зато буду знать, как это все брать заранее. Часы оно легкое все. Сейчас на всякие вот сюда заделаю, а то у меня сейчас покажет, что типа нельзя, все. Что-то я перестал плыть резко. Тихо, груз. Так. Нет. Все, я нажал.
Так. Ну уже. Давай, давай. Уже. Ладно, я тогда включу камеру, когда у меня уже будет где-то, наверное, где-то, наверное, 60 когда метров будет, я, наверное, врублю камеру. Хорошо. Простите, на 60 не получилось включить камеру. Уже 30 километров осталось. Восемнадцать, 17, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я тут. Все, наконец-то. Ура! Ну а на этом мы заканчиваем это видео. Ну и всем пока-пока.